Прогулка по зимнему лесу. Сегодня 10 января 2020 года. Вот там дятел стучит. Слышно? Синички порхают, насвистывают, тенькают. День теплый, воздух свежий. Ветра нет, тишина, а вот еще дятел. Вот он, я его увидела. Делает свою работу. Выискивает жучков, короедников, выздоравливает деревья, а я выздоравливаю сама себя. Лыжня убегает дальше в лес. А лыжников пока не видно, двое только встретились. И вот там еще впереди маячит лыжница. Это моя дочь. Много валежника. Когда-то повалило деревья от сильного ветра.